Прямому ефірі Дмитро Корзенков, семиразовий чемпіон світу з риболовного спорту, заслужений майстер спорту України. Рибалив майже на всіх річках країни, тому точно знає де клює найкраще, особливо любить порибалити на Дисні. Вам доброго ранку. Здравствуйте. Добрый коллега, коллега. Здравствуйте. Ну, на самом деле, правда, ни для кого не секрет, что в Украине очень много платных не только озер, прудов, ставков, но даже вот некоторые есть частные части рек. Ну, и, и, и такое бывает. Если не затрагивать юридический аспект этого, скажите, по вашему рыбацкому опыту, когда люди приватизируют вот эти вот реки, озера и так далее, на платной основе все это происходит, да, это нормально или не совсем? Я считаю, что это вполне нормально, потому что на диких водоемах с каждым днем рыба становится все меньше и меньше. И поймать ее все труднее и труднее. Поэтому, поехав на платник, где чуть ли не ежедневно зарыбляют эти озера, есть шанс рассчитывать на поклевку даже начинающему рыболу а вот если говорить о положительных сторонах частных водоемов а, скажите вот насколько там развита инфраструктура как она работает а, я же понимаю что там все условия созданы для рыбаков да вот а, на сегодняшний день что-то можно увидеть ну, вот, скажем... на платное озеро и что дальше скажем так вообще как бы главное преимущество платных водоемов это высокая плотность рыбы благодаря Благодаря чему можно рассчитывать ну, как бы на хороший клев. Пирсики сделаны специально для обороны. Да, рыбаков. да. То есть берег, берег озер оборудован удобными деревянными помостами, беседками для отдыха. При необходимости можно взять в аренду снасти, приобрести там наживку, прикормку. Сколько стоит такое удовольствие? Значит, в среднем у нас в, недалеко от Киева рыбалка стоит за день от 200 до 500 гривен. Это много или мало, это нормально? Ну, в принципе, это как бы немало. То есть, э, но, учитывая хороший клев, uh -huh. да. В принципе, есть норма вылова на каждом озере. То есть, можно, как правило, забрать там от 3 до 5 килограмм. Но это если есть вылов, потому что я, например, на одном из трофейных озер, ну, тоже платных озер, uh -huh. да, здесь под Киевом, рыбачил, да, заплатил около 250 гривен где-то за один день, то есть с утра до вечера, ничего не словил. Ничего, mm -hmm. я расстроился. Ну, это рыбалка. Тут ничего не поделаешь. Да. Дмитрий, вы недавно вернулись с рыбалки, были в Кременчуге. А, там, где именно? Это речка была или Нет, это Днепр. Это, это Днепр, наш, да? Днепр да? да? Так, вот давайте сейчас посмотрим эти чудесные фотографии. Вы комментируете, что это словили такое? Это Галавль. О. Это сом, uh -huh. пойман на квок. Так. Приятный а, такой трофей. Она а, на, на, на силикон взяли, да? Да, на джиговую приманочку. Угу. Да. Мы в основном судачок. ловили на джиг, судачок, да. Угу. Это на русловой части, на течении. Классно. Слушайте, но ну, на самом деле, э, я знаю некоторых рыбаков, и вот не то чтобы поверить, но все таки э, рыбаки не всегда сдают сдают рыбные места, потому что хочется именно там быть, и чтобы возле тебя никто не сидел. Хотя бы на территории приблизительно, ну, с полкилометра в лучшем случае. Это ты так делаешь. <laughs> нет, так не делаю. Злачные места сдадите или нет вы? Конечно, сдам. Давайте. Расскажем. Могу сказать, если говорить в целом о Украине, то мой любимый регион – это дельта Днепра, где Днепр делится на множество проток, рукавов перед впадением в Днепробухский лиман. Угу. Это, это недалеко от города Херсона, там масса разнообразной рыбы и мирной, и хищной. Ну, я в основном езжу за хищником, за щукой, за крупным окунем mm -hmm. туда. Если говорить о местах каких-то ближе к Киеву, то могу назвать два таких популярных места: это Верховье Киевского водохранилища и второе место это участок Днепра от Канева до Черкас. Mm, да. а, вот что <см AI> интересно, на самом деле, на трофейном, есе, ну на платном озере, что-нибудь словить за деньги, заплатил, да, гарантированно можно что-нибудь словить. Ну, в зависимости от сезона, от рыбы, от погоды, от давления, много факторов есть. Но мне кажется, что цене рыбка тогда, даже маленькая, вот сидишь даже полдня, ну, она клюнула, ты ее словила, она прям для тебя золотая. Друзья, рыболовля – одна из наимассовейших захопаний людства, и, судя по какие которые надсылают и вы, в течение тижня мы их Бачили, будемо ще бачити в Україні дуже багато пристрастных шанувальників в риболовлі про вітчизняних рибалок та їхні вражаючі достижения Далі наш матеріал. Риболовля – одне з найпопулярніших хобі у світі. За статистикою тільки в Україні кількість любителів сягає більше 3,5 мільйонів. Серед них 77% – чоловіки і 23% – жінки. Та риболовля не для всіх хобі. Це ще й серйозний спорт. Щороку відбуваються змагання на міжнародному рівні, і, до речі, українці у цьому виді спорту найкращі минулого року, приміром, українська команда двічі стала чемпіоном світу з ловлі риби. у Франции и Белоруссии. А в этом выиграла чемпионат света у Финляндии. Узнали себя там? Или что? Да, да, да. Дим, на самом деле, нам известно, что для пострадавших бойцов из зоны АТО волонтеры устроили интересный вид не то чтобы релаксации и отдыха, а реабилитации, Рыбалка, рыбалкотерапии. Есть такое? Насколько она помогает восстановиться человеку психически? Ну, я считаю, что вообще рыбалка это самый лучший способ снять стресс, напряжение. Помимо того, что сама по себе рыбалка очень азартна и э, спортивна, э, это прекрасный способ побыть на природе, э, насладиться тишиной, пением птиц. Угу. Вот по э -э... поводу тишины и пения птиц, вот мне интересно, вот некоторые рыбалки, я точно знаю, рыбаки, они не берут с собой на рыбалку женщин. Объясните мне, почему женщина как на корабле к беде на рыбалке или что? Начинается. Что начинается на езде? Или вы с собой берете жену? Нет, я как бы не согласен с таким утверждением. Я при первой возможности всегда беру с собой жену на рыбалку. И это мне приносит только успех. Вот недавно брал ее на соревнования и выиграл золотую медаль. О, здорово. Вот, да. женщина на рыбалке, это к счастью. Ну это... вот, женщина на рыбалке, а женщина дома, это тоже к счастью. Посмотрите на эту бедную, несчастную же... женщину. Женщ... Небольшой такой да. демотиватор нашел а, в интернете. Вот, Покажите ближе. Вот, да. Я оставлю ну, вот, это без комментариев, просто прочитайте. Да, да. нет, комментарии как раз таки есть да, на вот эту туда? тему, да, к твоей Пожалуйста. фотографии. Вот э, одна женщина вот, написала, а я вот чу сочувствую женщинам, чьи мужья фанаты рыбалки, потому что одна мысль о том, что рыбу нужно мыть, чистить, готовить, наводит ужас, потому когда мужья возвращаются без улова, это для таких женщин, наверное, и счастье. Вот Ой, как раз к этой фотографии. Видосички вы, боже мой. Отже, уже завтра мы будем обозначать свитние дни рыбы, ловли, впродовж всего тижня. Глядачі нам анонсувала тематичні світлини свого хобі, розповідали історії. Давайте переглянемо ще одну добірку. Людо, давай покажи наступну серію і відкоментуємо, і визначимо переможця. Отже, перша світлина від Марії Корнишової мій найкращий у світі рибалка. Пише вона ще б пак таку рибину впіймав. Звісно, найкращий. От Так, наступна. Далее, далее наступна Светлана Христина. Счастная, она такая вот фото. Это ее донечка, радіє своему вылову. Вот так эмоции, справжний кураж, да. класс, правда? Как на меня, я даже меньше зловил, и было великое счастье. <працую> привет, э, привет, и із Пишином Ольга Скибина. Ежедневно перед работой смотрю сніданок, Решила отправить фото мужа и его первый улов в этом году. От власне, вона каже, що головне це сам процес. Я абсолютно погоджуюсь. Ну і зараз момент істини, друзі. Ми вже готові голосити ім'я переможця цього тижня. Ми довго думали, цією редакції збиралися. Нам було, було дуже важко, тому що ваші ситуації всі яскраві, всі чудові історії, неймовірні. Однак, переможець має бути один і призове місце отримує. Лана Кравченко из Черкас. Видать, снеданку. Женка убожнее рыбалы, то есть она... Это сразу видно, здесь светлый, а Дуже счастлива. Усмешка. Лана пыша Люблю рыбалку в заповедных местах Черкащины. Ни, ни с чем не сравнимое удовольствие смотреть на дрожащий поплавок, наслаждаться в тишине первозданной природы. И тут же выхватывать удочку с уловом. Желаю всем поймать свою золотую рыбку. А, как вам фотография? Женщины с рыбой и счастье на лице. А? Главное, Классно? тут счастье на лице. Это правда. Думаю. Подарок какой подарок? Вот, вот такой подарок, рюкзак. Туда и влезет и карп, угу. и сазан, и краснопер, э, и это еще не все. А, это еще не все. Что вы нам принесли? Вот это вот. Да, это один из моих любимых воблеров. Воблер, воблер. воблер назов... да. Воб... Скажите, кто не знает, воблер что такое воблер? Это приманка для ловли хищной рыбы. В данном случае хорошо подходит для ловли щуки. Угу. На щуку нащукують, да? До да, да. Прекрасно. Спасибо вам огромное. Я дякую нашому гостю. Нагадаю, що найші запитання відповідав Дмитро Корзенков, Симразовий чемпіон світу з робловного спорту, і особливо подяка всім нашим глядачам. Надто активними ви були, і нам від того велике щастя. Ми розуміємо, що ми в кружке рибаков настоящих. Дякую. Спасибо вам большое.